Всем привет, дорогие друзья, дорогие мои пациенты. Я продолжаю отвечать на ваши вопросы. Очень часто меня спрашивают: ребенок храпит, что это такое? Чаще всего храп ребенка связан с плохим носовым дыханием, а это либо аденоиды, либо гипертрофия небных миндалин. Лечение таких пациентов разное, от консервативного до операции. Самое главное, чтобы у ребенка не было остановок дыхания во время сна, ночных апноэ. Тогда, конечно же, это является показанием для удаления аденоидов и подрезания небных миндалин. Берегите свое здоровье и здоровье ваших детей.